Двухсторонний ключ с храповым механизмом – это удобный и эффективный инструмент, который значительно облегчает работу с различными крепежами. Его уникальная конструкция позволяет быстро и легко затягивать или ослаблять гайки и болты, не снимая ключа с крепежа, что экономит время и усилия. Двухсторонний ключ с храповым механизмом подходит для широкого спектра задач, включая ремонт и монтаж. Этот инструмент станет надежным помощником в гараже или на строительной площадке, обеспечивая высокую производительность и удобство в использовании.